Вы сейчас на машине за кермом все знают, что вы автомобилист. Ну, я не автомобилист, я люблю ездить за рулем, я расслабляюсь и получаю от этого от этого удовольствие. Как вы выбирали машину? Потому что у вас николи здается не было какой-то спорткара. Ну, знаете, я покупаю, допустим, машину, езжу на ней по 7, по 8, по 10 лет. И получаю этого удовольствие. Я не понимаю людей, которые имеют там, допустим, одну машину, а рядом еще в гараже еще стоит три машины. Только для того, чтобы, извините меня понтоваться и сказать вот я могу сегодня выехать на мерседесе завтра выехать на реншловаре а после завтра выехать на какой-то спортивной на спортивной машине ездишь же все равно на одной машине вот я езжу за рулем получает это удовольствие этой машине 3 или 4 года и буду еще ездить на ней пять лет какие и футболисты наибольше любую понтоваться за динамо за ваше жительство? что значит понтоваться Гламурный футболист, самых ну, это были два футболиста это милевский и... Али. Это были самые два гламурных футболиста, которые знали все, если надо было узнать, где самый популярный клуб открылся или закрывается, что-то происходит в нем, так это знал Милевский Али. для них ночная жизнь это было что-то главное, не футбол, а прежде всего ночная жизнь, а футбол уже на втором месте. Поэтому они, я иногда смотрю их интервью, я с большим уважением, кстати, к одному и второму отношусь, они тоже внесли свой флаг. Я, буду. я сразу в Израиль. Игорь Михайлович, если бы у вас было 15 минут, и вы могли бы запросить любую человеку в мире попить каву, кто бы это был? Если это касается футбола, я бы хотел бы попить кофе с Анчелоти, попить кофе с тем же Зиданом. Почему? Потому что эти люди очень много добились в футболе и хотелось бы их послушать, как это им удалось. А если не люди на футболу, например. Великие есть артисты в бывшем, как говорится, Советском Союзе. Я лично был знаком с Богданом Ступкой, общался с ним очень часто. Мне импонирует слушать советы того же Леонид Макарыча Кравчука, который подсказывает, рассказывает, как было раньше, например, когда жил Щербицкий, как э, команда Киевского Динамо э, пыталась, пыталась, подчеркиваю, а мы и сегодня пытаемся боремся, но пыталась противостоять Москве. А сегодня наша страна это ощущает, как э, никто другая, согласитесь. Мы вроде бы были братьями по крови, а сегодня наши молодые ребята гибнут, вместо того, чтобы наша страна расцветала и был мир, и злагода. Поэтому, естественно, самое главное сегодня футбол это одушено, а все остальное, если не будет мира, то не будет того футбола и не будет той радости у людей, когда они будут приходить и получать удовольствие от игры миллионов. Когда Шатар повернется на донбасс арену и у нас все эти события завершатся? Это не зависит не только от одной нашей стороны, согласитесь, это зависит еще и от другой стороны, которая на сегодняшний день ведет агрессивно себя против нашей страны. Поэтому я надеюсь, чтобы и очень хотелось бы любой, лучше любой мир. Я не знаю, на каких условиях это будет мир. Но чтобы прекратили стрелять, сели за стол переговоров и решили вопрос, чтобы не гибли наши э, ребята. Вы вас сейчас зали читать книги? Вы знаете, я сейчас, э, я вообще, у меня очень хорошая библиотека, почему моя мать работала на базе Киев-Нигатур. Э, и у меня все собрание сочинения, вот э, то, о чем вы спрашивали раньше. Жизнь замечательных людей, если вы знаете. У меня полностью есть это собрание сочинений. У меня дома очень много книг. Но сегодня есть интернет, если ты хочешь что-то почитать, ты читаешь в интернете. И не хватает времени, чтобы как раньше взять книгу и перед сном почитать там 5-10 страниц и уснуть. То есть сегодня жизнь так проходит. А молодежь вообще не читает книги. Вот даже моя дочка, что меня очень пугает. Я говорю все равно историю, там, где ты живешь, своей страны, того же классику. Ну, классику надо знать все равно, согласитесь, Тараса Григорьевича Шевченко, надо знать. Ну, к сожалению, я не знаю, какое обучение сегодня проходит у детей в школе, но я считаю, что мы выросли на книгах, на фильмах и на футболе. Вот это то, что было в моем детстве. Сегодня, вы знаете, все с этими телефонами, вот вы сейчас ведете прямую там трансляцию. Раньше это было вообще невероятно, вообще даже ну, вы знаете, моё, когда я рос, если бы мне сказали, что кто-то будет со мной ехать в машине, вести прямую трансляцию, я бы сказал, что это просто они что, сумасшедшие из космоса прилетели. Сегодня это возможно, это такие технологии. Вот в машине, допустим, у меня интернет поставленный. Ну, идем вперед. президента Динамо есть зарплата? Есть какая-то какая символическая зарплата есть, но какой зарплате можно говорить, если сегодня э, я являюсь э, со своими партнерами основным домом Киеве. Ну, даже некорректно мне говорить об этом, потому что зарплата нужна просто для, по законодательству Украины, чтобы какая-то была зарплата, что я числил, что я работал. Потому что у меня нет других работ, я нигде не являюсь ни консультантом ничего, не имею никаких э, ни в каких фирмах не состою, где я э, получал бы зарплату. Ну, естественно, по нашему украинскому законодательству э, э, любой человек должен платить в пенсионный фонд там, и прочее. А как вы зарабатываете деньги, что официально? Все равно вы как бы, такие бренд датуете Есть бизнес, есть определенный бизнес у нас, который построен, структурированный, Естественно, мне... вместо того, чтобы с этого бизнеса, как говорится, накопычивать их гроши, я... мы тратим на футбольный клуб Дина... на Динамо Киев. И то, что вы видите, инфраструктура, которая построена в клубе Динамо Киев, она построена в самом элитном месте, это в кончезаспи. Это на десятилетие, можно сказать, останется и после нас. И те люди, которые будут в дальнейшем прославлять этот великий клуб. Вони ж не вічної, загасить, вони будуть цим пользоваться. Це не уйдет ні в обшори, ні куди не уйдет. Це буде все на... знаходитися в этой стране. Ігор Михайлович, що ви датуєте команду, ви багато в неї вкладаєте і зрозуміло, які це гроші. Ну, в той самий час, от я не можу сказати, що у вас така от репутація дуже світла. Тобто багато вас говорять, багато вас критикують, багато людей е... кажуть, що немає якоїсь системності і так далі. Ви... Вам уже не чіпляє? Чи все-таки вы не, не до конца розумієте, почему так ведь бывается? Вы понимаете, в чем дело? Что, э, люди хотят одного. Чтобы команда все время была первой, чтобы Киевская Динамо занимала э, перше місце не только в Украине, но й чуть ли не выиграла Лигу чемпионов. Но скажите, как мы можем конкурировать, допустим, с ведущими европейскими странами, там, где в чемпионате... Э, Допустим, если мы возьмем английскую лигу, последняя команда получает от телевидения 99 миллионов фунтов, а ваш канал платит э, мне то, что даже не хватает на э, зарплату сотрудников ровно на один месяц. Э, скажите, пожалуйста, каким образом мы будем конкурировать, если мы сегодня а не получаем ни от трансляции, ни от спонсорства? нет продажи билетов, нет продажи атрибутики, те деньги, которые нужны были бы для функционирования клуба «Киевского Динамо». Это все дотационно. Без денег команду не построишь никогда. С деньгами тяжело, но без денег не построишь никогда. Как вы относитесь до грошей? Взагалі, вы уже, ну, богатая людей может себе все дозволить. Фактически. знаете, я отношусь очень спокойно. Мне самое главное, чтобы я не имел никаких долговых обязательств перед своими футболистами, перед сотрудниками клубов. И поэтому та ситуация, которую вы мне задали, когда мы на поле по поводу того что происходит с приватбанком она меня э, э, где-то угнетает не в том плане что э, там потеряно определенное количество денег допустим так посчитал нацбанк как они будут смотреть в глаза тысячам болельщиков если завтра функционирования, если с клубом произойдет то, что произошло, допустим, с Днепром. Но с Днепром произошло это по воле хозяина, а тут произошло по воле людей, которые не приняли неправомерное решение. Поэтому мы находимся в судах и будем доказывать свою правоту. Как порадовались сами себе, например, в 30-40-х ну, Быть более выдержанным и более взвешенным, и не принимать решения часто я принимал решение, о чем я вот сегодня, когда уже седой, понимаю, что надо всегда все взвесить, все обдумать, а потом только принимать решение со спокойной, Холодной головой. Есть приклад, можете назвать, потому что багато футболисты, вот они говорили про вас, что вы когда добрый, вы можете все позволить футболистам. Когда вы злый, то дуже там важко. Ну что значит добрый? Смотрите, когда я вижу, что команда работает, команда э, делает э, на футбольном поле э, все, то, что надо делать. А когда я узнаю, что моя команда перед какой-то ответственной игрой, я не говорю, это что это сейчас, в этот период было. А вообще, в принципе, перед моей какой-то ответственной игрой, или на тренировочном сборе, не ставя в известных главного тренера, там три или четыре футболиста, уходят э, в самоволку, как говорится, или э, играют в карты, когда к ним заходит. тренер и говорит, ребята, надо спать, завтра у нас там ответственная игра, они играют в карты там до, до часу ночи или до двух часов ночи. Это у меня вызывает, естественно, бурень. Естественно, я злой, естественно, я их штрафую. А когда э, е, их штрафуешь, это им не очень нравится. Игорь Михайлович, вы верите в Бога? Если верите, то что для вас это значит, поняття? знаете, Бог должен быть в самом тебе, не просто для того, чтобы ты пошел там в синагогу или в церковь там или в мечеть, помолился и там что-то попросил, и тебе это свалилось как мана небесная. Бог должен быть в душе. Это значит быть э, открытым к людям, помогать людям, э, отвлекаться на проблемы людей, э, слышать что если тебе хорошо, а кому-то плохо, так ты должен помочь. Вот в этом, мне кажется, вот в этом существу, вот в этом надо находить э, спокойствие, спокойствие. Естественно, мы все грешны, естественно, но мы должны эти грехи как-то замаливать или делать добрые дела. То есть добрых дел должно быть больше, чем плохих. Еще сегодня вы не можете себе дозволить, хотя хотите. Ну, Я не могу уехать, например, отключить телефон и полностью расслабиться хотя бы на, на один день. А как вы видите, за весь день? Ну, я вижу идеально, чтобы дали хотя бы день отдохнуть, чтобы не звонили, не, тебя не дергали. Я очень люблю, вот, допустим, по субботам стараюсь сделать себе выходной, если нет футбола. Пойти попариться в баньку в русскую, с друзьями поехать, попить пивка. Я как обыкновенный нормальный человек и одному париться, допустим, я не люблю. Я люблю, чтобы была хорошая компания, чтобы взять хорошую тараночку, пивка, посидеть, поговорить, посмеяться. Ну, вы же сами знаете, о чем разговаривают мужики. Вспоминаем то, что было, и врем друг другу, что было это. Завладели тем, а на самом деле этого близко не было. Ну, каждый придумывает и добавляет какие-то истории, вспоминаем. И, естественно, мы их добавляем к этим историям что-то свое. А... У меня есть один товарищ, вот Леша Ашкинази, например. Он одну историю может рассказывать пять раз, только в разной интерпретации, и все время смешно. Вот это я люблю. Но это последнее время очень редко, редко получается. Но вот каждую, когда подходит суббота, каждую субботу я думаю, ну вот завтра это будет обязательно. Скажите, вы взагали людина, которая спілкуется с миллионом людей? Нравятся люди, которые отвечают за свои слова. Вот отвечает за свои слова. Я вам скажу, вам будет вам будет странно это, а я вам скажу, вот вы если хотите, могу назвать среди бизнесменов людей, вот тот же Ренат Ахметов. Вот мы с ним воюем насмерть на футбольном поле, согласны со мной. Но если с ним о чем-то договориться по бизнесу, даже не подписывая бумаги, даже ничего, вот просто на слово, он выполнит все четко и э, никогда не возникнет ни одного, ни одного вопроса. Игорь Валерьевич Коломойский тоже такой же, но он выпит крови немножко. Кофе будешь пить? Вот, когда Игорь Валерьевич ваш телефон озвучил в программе, то он как раз крови богато ну, смак... тогда ну, выпил. Называю вам номер телефона плюс 380-67-466-46-46. Игорь Михайлович Суркин. Смотрите, он выпил крови только по одной простой причине, что на этом телефоне были все мои контакты. И мне звонило такое количество болельщиков, как позитивно, так и негативно высказывали. Вот то, что мы говорим с вами по назначению, когда мы говорили тренера, есть за, есть большая масса, против, меньшая масса, за там, допустим. Вот это мне был, был дискомфорт, но ну, ровно до утра, пока я не поменял на другой телефон. Телефон и мой секретарь не перебросил всем людям, которым надо было. Сейчас же это легко делается, мой новый телефон контакты моего нового телефона. Мы с ним долго очень ругались, а потом это произошло как шут. Он сделал поступок, который, за который ему самому было, поверьте мне, стыдно. Но это был эмоциональный какой-то поступок. Там пенальти дали, не дали. Он и, что это предшествовало? Я ехал в машине, он мне звонил. Ты мне скажи, был пенальти или не был пенальти? Я ему я ему говорю, я приеду и посмотрю. Нет, ты мне скажи, был пенальти или не был пенальти? Я говорю, не был пенальти. А не был пенальти. Так ты видел уже? Я говорю, я не видел. А он говорит, так зачем же ты, я что не был пенальти? Я говорю, ты хочешь опять, я сказал, что был пенальти, тоже не видел. считай, что был пенальти. Нет, ты видел или не видел? Вот это вот мы с ним зацепились, и немногие люди могут ему сказать то, что могу сказать я, а то и наоборот то, что может сказать он. Ну, вы сами понимаете, что если сегодня мы будем давать друг друга телефоны по, по программам футбольным, то это не совсем правильно. И в шуру, в шурки, то вот я ему 10 смс и спросил... Был пенальти или не был пенальти. Пусть он ответит сам на этот вопрос. А яка ответственность у вас пришла? Не отвечает вообще. Молчит. Я прямо телефон говорю. 466-46-46. Мы взяли себе телефон. Сколько смс прошло Шахтар Чемпиону на телефоне Ни одной, Ни одной смс -ки мне на телефон не пришло. А вот когда при чемпионом стала Динамо Киев, два года подряд пришло очень много смс Я поздравил ренат Леонидовича заслуженным чемпионством на что я ему сказал что э, приятнее когда ты меня поздравляешь естественно и на этом мы посмеялись и абсолютно нормально без шахтера нет динамо без динамо нет шахтера это этот лозунг он должен звучать и он есть и он будет потому что не будет одного из этих клубов у нас футбола не будет. Вообще. Какое ваше любимое место в Киеве, если брать не футбольно? Я люблю летом очень куренить, посидеть там, пообедать. Когда вот такая вот погода, люблю выйти на улицу, пройтись по стадиону «Динамо». Мне очень нравится туда наверх, ну верхний парк. Пойти там с кем-то походить, да, прой... ну там наверху, там пройти. Переговор, провести переговоры с кем-то. Я родился в Киеве, это мой любимый город, я себе не представляю без Киева. Сколько вы лягаете спать и сколько прокидаете? Сколько... Вы знаете, говорить о том, что я встаю и в 7 часов на работе, я не буду, потому что, опять-таки, я не люблю обманывать. Я очень поздно ложусь, я ложусь часа в 3 ночи, не раньше. А просыпаюсь в часов 10, полдесятого, принимаю душ, бреюсь, одеваюсь и часам там 11-12 приезжаю на работу. Кидаю. Ну, лекарит, Кажется, что цены неправильно. Моему батьке 97 лет, и он живет тут, тут примерно в таком режиме. А что кажут лекарей, то это такое дело. Если мы будем слушать лекарей, так, поверьте мне, то у нас сократится ну, э, наш возраст. Мы должны жить по нашим диаритмам и получать удовольствие от жизни, и брать от жизни все самое лучшее. И не забывать, что надо брать только себе, но надо дарить еще и людям. То есть вы себя ни в чем не обмажете, а, в принципе, в жизни? Я себя обмажу тем, что я... Не сейчас должен, допустим, провести последний раунд переговоров с новым главным тренером. А этого раунда могло бы не быть, если бы Сергей Станиславович был, у него бы желание продолжить работу в клубе Киевского Динамо». Впервые за моего президентства, я вам скажу честно, не продлив контракт с главным тренером, я был расстроен, я был грустный. Я переживал, я не спал три ночи в надежде на то, что Сергей Станиславович найдет себе эти силы. Я еще раз хочу подчеркнуть для всех там, тех, кто пишет, из оккупированных мест там, мы читали вчера, великого нашего тренера, о том, что поступили с ребром некрасиво. Я поступил с ребром очень красиво. Для Реброва двигает клуба открыты всегда. Мы его с радостью живем. Я его обниму, Я ему в сто раз говорю слова подяки. Спасибо за то, что ты сделал за эти три года. А вот такие анекдоты от Игоря Суркиса можно? я вам лучше покажу. Хорошо, на телефоне. Последний <с <с мне прислали, я сменился вторые суд. Дуже-дуже класс. давай, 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 поставить. Да, да, давайте, давайте. Супер.